У тебя есть язык? У улитки есть, и он как терка. Улитки используют радулу – это орган, покрытый сотнями крошечных зубчиков. Они буквально соскребают еду с поверхности, как наждачкой. Даже камень им не помеха. Они стачивают водоросли с его поверхности. Некоторые морские улитки способны проделывать дырки в раковинах других животных. Кто бы мог подумать, это не просто слизняк, это природная дрель. И да, ест он медленно, но уверенно, оставляя после себя идеально ошкуренные поверхности.